действительно уже 6 лет подряд я сюда прихожу, здесь все здорово, красиво, интересно, есть что посмотреть, есть что потрогать, есть что показать детям, есть что прикупить, может быть, прицениться, планы на будущее построить. И что мне нравится, что эта выставка, она продвигает Владивосток на мировой арене. Я, конечно, очень крупно сказал на мировой арене, но, в принципе, такая отличительная черта города Владивостока. Это здорово, что у нас есть такая выставка. Конечно, чем больше вот таких мероприятий, тем лучше для нашего города, мне кажется. Тем интереснее жителям жить. С края очень много приезжают, ходят, смотрят. Хорошо здесь.